Привет! Начну этот влог с радостной новости. Нам дали визу, мы ее делали в польском консульстве, но это виза Шенген. И дали нам ее на целых 2 года. Это очень здорово, потому что оформление визы на всех 4, на всю семью, это и хлопотно, и очень затратно. А для нас это актуально, это виза и именно поездки в Польшу, потому что Польша с нами находится очень рядышком. До границы нам всего час езды на машине. На границе бывает по-разному, бывает быстро проскакиваешь, бывает несколько часов стоишь, тут как повезет. Конечно, покупки каких-то продуктов, что-то для дома, одежды, ассортимент выше и по ценам выгоднее, и возврат налога потом, то есть это выгодно. Плюс туризм, посмотреть музеи, всякие интересные места, побывать, пообщаться с иностранцами, это тоже и расширение кругозора, и вообще интересное впечатление и эмоции. Это то, что мы можем себе позволить, знаете, совместить какие-то такие бытовые вопросы, да, покупки там продуктов и отдых. Поэтому, по крайней мере, для жителей Калининграда выезды в Польшу это уже неотъемлемая часть, да, для большинства калининградцев. Так что мы делаем эти визы, и сейчас очень рада, что на целых 2 года. 2 года нам не придется вот эту всю волокиту с документами и тратиться. Это, конечно, здорово. Так что... И да, в июне мы едем в Польшу на 2 дня всей семьей, поэтому принимаю запросы, какие видео хотите в плане поездки. Хочу сказать спасибо девочке, которая поделилась со мной ссылкой с Алиэкспресс на вот это полотенце Стотера. Здесь еще чернушки, ну, кто смотрел мультик, понимают. Он такой мягкий, видите, ворс торчит, прям вообще мягенький-мягенький, очень хорошенький. Я не знаю, как я буду использовать вот этот маленький квадратик. Я увидела его, он стоил там, ну, вообще бюджетно, и я поэтому хочу. Хорошенький. Да, еще хотела, смотрите, что у нас со столом происходит. Ужас. У нас это компания Лазурит, поэтому если кто-то меня смотрит из Калининграда или если у вас есть такая мебельная фабрика, имейте в виду, этому столику где-то 12 лет. Хотя не знаю, может быть за 12 лет так и должно быть. Ну вот что. Та-да-дам. Видите? Как ужасно. Как ужасно. Это, конечно, можно отодрать, зашкурить, покрасить или чем-то обклеить. Но на самом деле, поскольку столику этому уже 12 лет, он у нас так, перевалочный, служит временно, пока мы на съемной квартире. Я не знаю, повезем ли мы его на нашу новую квартиру, может быть, в качестве хранения там в кладовке, будет что хранить в ящиках. Или не имеет смысла его тащить, потому что место-то он тоже занимает прилично. Может быть, в кладовке в той же проще сделать какие-то встроенные, поуже шкафчики, ящики более практичные, потому что здесь, ну, обычные ящики. Тем не менее, вот уже обтрепывается, потихоньку вот приходится его обдирать, чтобы выглядело достойно. А что делать? Кому сейчас легко? Девочки, немножко покажу вам рабочий процесс, утренний процесс, когда я нахожусь за компьютером. Тоже кто-то спрашивал, как и что. Вот у меня здесь одновременно все. Я параллельно монтирую видео, готовлю. Здесь у меня какие-то документы лежат. Здесь, видите, продолжение моего рабочего стола. Вот, девчонки, показываю, как есть реальность. Это бумажки от коммунальных платежей, потому что вот мне надо оплатить коммуналку, а они таким образом завернуты, то есть свернуты таким образом, что надо оторвать края, чтобы открыть сам платеж. Тоже надо выбросить. Кофе пила, кружка пустая стоит, уже когда я встану, я выкину мусор, уберу кружку. Мой ежедневник всегда тоже под рукой. Покажу вам дальнюю территорию. Кофеварку достала опять вторую. Снимала видеообзор с кофеварками, сравнение. В общем, так получилось, что там немножечко ошибки допустила в файлах, в техническом плане. И пришлось переснимать, поэтому пришлось достать вторую кофеварку, надо переснять моменты. Так,
Тоже, видите, кастрюлька стоит, планирую компотик варить. Там у меня, в принципе, более-менее аккуратно. Посуда стоит, надо ее высушить, протереть и убрать. В принципе, так чисто. Все. Что касается холодильника, помните, я, когда его убрала все магниты, пока все так и есть. Резиновые перчатки я уже вообще перестала убирать, они у меня теперь постоянно там висят. Ну, мы пока гостей не принимаем. Слушайте, у нас вообще на самом деле гостей, мы тут как-то задумывались, скоро начнутся дни рождения, надо как-то гостей позвать. У нас такой маленький стол, всего 4 стула, ну там есть еще на балконе 2 табуретки, все. Но даже если решить вопрос с сиденьем, ой, кружка некрасиво смотрится, то стол, ну, настолько маленький, даже если его раздвинуть, по-хорошему вот 4 человека садятся. Все, больше народ не посадить. Я даже не знаю, как гостей приглашать за такой малепусенький стол или устроить типа, я не знаю, какие-то, знаете, тарталетки, как называется такой стол, типа с закусочками такими, каждый располагается, где ему удобно, подходит к столу, берет что-то себе в руки, там в тарелочку и передвигается по дому. Фуршет, фуршет. Либо в формате фуршета, но, не знаю, ну правда, вообще не посадить за этот стол, он очень маленький. Не знаю, что будем делать, как будем гостей звать. Если есть какие... То есть я сразу хочу сказать, покупать какой-то стол раздвижной пока не вариант. Ну, все равно съемная квартира, сюда мы ничего такого, мебель покупать не будем. Вот таким образом, девчонки, выглядит. То есть не могу сказать, что мне, знаете, всегда идеально, супер убранные столешницы. Нет, не убранные. Но, да, по мере возможности, конечно, поддерживаю порядок. Так, ладно. Надо продолжать. Еще просили показать холодильник без приукрас. Открываю, смотрим. Пусто. Мышь не повесилась? Где? Нет, мышь еще не повесилась. Пустые полки. На самом деле мы сейчас, видите, я овощи стараюсь покупать. Вот 2-3 огурчика, там помидорки. Купили, нарезали, съели. На следующий день купила, нарезала, съела. Поэтому у меня тут как-то ничего не залеживается. Хотя надо вот что-то, наверное, какие-то запасы сделать. Молоко, яйца закончились. Да, у нас сейчас и в морозке мои уже заготовки позаканчивались. И вот все. Надо ехать за продуктами, делать закуп. Не знаю, показывать вам. Ну, может, если получится, покажу. Так, сыр. Да, тоже, видите, я не знаю, насколько это правильное питание, неправильно, но если мне хочется, я беру и покупаю. Очень, кстати, вкусный сыр намазывать на хлеб. Вот что я хочу достать, кстати, мне надо... О, холодильник прикольный, он начинает пищать, когда ему не нравится, что долго его держат открытым. Так, что здесь? Бутылочка вина. Очень вкусное вино, розовое. Молоко, это какое-то старое варенье. Это инжировое варенье бабушка с Крыма передавала. Это винный уксус, столовый уксус для маринада. Тоже вот такие штуки присутствуют в нашей жизни. Ну, чаще я, конечно, что-то использую для мяса. Вот кетчуп. У нас, кстати, Сережка обожает кетчуп. Аджичка, оленина интересная, топленая, вот готовая в банке, то есть готовый продукт достаточно разогреть, видите, еще закрытая. Майонез польский, лайт, иногда в салат добавляю, иногда мешаю со сметаной. Песто, кстати, хочу классно приготовить, у меня есть рецепт, запечь красную рыбу в духовке с фасолью стручковой и с песто. Если дойдет дело до дела, покажу. Это что, горчица. Так, здесь какие-то облепиховое масло, в общем, там какие-то медицинские средства. Так, далее здесь конфетки, которые что-то у нас не очень идут, не знаю. Но в основном их детки иногда кушают. Кокосовое масло, которое я использую для жарки, и какие-то маски. Что здесь у нас? Это борщ. Так, здесь я показала макарошки, чуть-чуть осталось, тоже кусок кокосового масла, масленица, грибочки домашние. Это у меня яблочный уксус. Что там, шоколадку нас угостили, тоже конфеты нам дарили. Вот видите, да, у меня лежат запечатанные конфеты в холодильнике.
Почему в холодильнике? Чтобы они не портились, мы их не едим. Вот они лежат там, может быть, кому-то подарю, может быть, к нам придут в гости, будет чем угостить гостей. Лежит масло, планирую сделать тортик, обновить свою мясорубку, хотела сказать. Чем взбивают? Ну-ка. В общем, вылетело из головы. Миксер. Миксер. Все, девчонки. Молоко. Там я уже показала, что там, да, и помидорки черри. Вот холодильник. То же самое касательно морозилки. Видите, позаканчивались уже все практически заготовки. Чуть-чуть остались. У меня еще 3 лепешки фарша. Немножко курочки. Здесь овощи, а здесь ягодки. Кстати, вот сейчас буду варить компот. Облепиха. Здесь у меня есть черноплодка, алыча, слива и... Еще я добавлю в компотик ревень. Да, ревень. Я девочкам в Инстаграм уже показывала. Купила так, знаете, я его люблю почистить и с медом. Но этот такой кислющий, что даже с медом его не очень вкусно есть. У меня вот всего 2 кусочка. Выпечку или пирожки маловато будет, надо побольше. Хотя пирожки с ревнем, о боже, это такое волшебство. Вот я сейчас думаю, может докупить и все-таки пирожков наделать. Такая вкуснота, пирожки с ревнем. Ну, конечно, надо туда или мед, или сахар. Но девочки мне прям напомнили отлично, в Инстаграм в личку писали компотик сварить. Так что да, я его добавлю в компот и будет компот. Делюсь с вами перекусами. Сейчас у меня неправильный перекус. Я ранее говорила, что я не ем мучное. Девочки, я ограничиваю и ем в меру. Но я не объявляла бойкот сахару или там нет сахара в сладостям. Иногда я себе могу это позволить, но не часто. Да, что касается перекуса. Это у меня коржик, называется молочный. Я его люблю с детства. Это вкусняшка моего детства. Он стоит всего 14 рублей. Если я себе позволяю что-то вот подобное, то всегда стараюсь это, ну вот, до 3-4 часов дня или это вечер, в общем, до этого времени что-то съесть. Очень-очень люблю. Да, кстати, если вы любите всякие вкусняшки, вот рекомендую присмотреться. Буду сейчас варить компот из ревни. Это, конечно, совсем чуть-чуть, но для компота нормально. Еще залезла в свои запасы. Заморозку. Здесь облепиха, слива и черноплодка. Я думаю, смесь будет отличный вкусный компот. Компот тем временем готов. Только что выключила. Сейчас накрою его настояться.